Многоквартирный дом номер 33 по улице Асканова. Магомед Келиматов проводит съемочную группу в одну из квартир. Хозяйка Аза Гадаборшева вспоминает, как во время проливных дождей их часто затапливала и сыпалась штукатурка. Это продолжалось 4 года, пока дом не включили в программу фонда капитального ремонта. Крышу полностью отремонтировали. حبيحكي طموحات دول مجلس فوق أخشدات اللي ده بوخر بوخر حبيحكي شيء أنو بوخر دي بيجيك خر حبيحكي قباش تداوس اللي ده بوخر أنا خلط أشتوخ كي ديك تحمل ده خلط شو بزن ديال دال مال خلط شان سي دول شان دال يا زلول ساجن دي خات أسان أقويوش يرتويتشان. Сейчас о былой проблеме напоминают только следы на стенах. Работа проделана немалая, рассказывает Магомед Келиматов. Кровлю заменили в форсированные сроки, чтобы успеть до морозов. Также отреконструировали водосточную систему. На очередном сходе жители города Карабулак были поданы жалобы и заявления жителей данных многоквартирных домов, что у них протекает в многих местах крыша, и у них в квартирах затопляются квартиры. После этого администрацией города была создана комиссия. По результатам расследования данной комиссии мы установили, что данный дом требует капитальный ремонт крыши. Фондом капитального ремонта оперативно была разработана проектно-сметная документация, чтобы до наступления, до ухудшения погодных условий закончить крышу. И благодаря действиям и фонда, и подрядной организации мы смогли досрочно сделать капитальный ремонт крыши. Работы провели в рамках программы фонда капремонта, который открыт в регионе в 2013 году в соответствии с изменениями в жилищном кодексе. Так, собственники обязаны вносить ежемесячные платежи за капремонт. Эти средства направляются на обновление многоквартирных домов. На сегодняшний день у нас капитальный ремонт проведен уже в 140 домах. По республике? По республике. Вот у нас был утвержден краткосрочный план реализации республиканской программы, в соответствии с которым в 2020 году капитальный ремонт должен был быть проведен в 4 многоквартирных домах в городе Молгобек. В августе 2020 года в краткосрочный план Республики Ингушетия были внесены изменения, в соответствии с которыми нам добавились еще вот данный многоквартирный дом, который находится в городе Карабулак, Асканова 33, ремонт крыши, и 100 многоквартирных домах республики были установлены почтовые ящики. Порядок начисления взносов собственниками установлен постановлением правительства Ингушетии. Ежегодно сумма меняется. В этом году она составила 6 рублей за квадратный метр. Примечательно, что все средства, собранные в одном муниципальном образовании, не выходят за его пределы. К примеру, если один из домов нуждается в срочном капремонте, то на реконструкцию идет денежная сумма, собранная у собственников других домов в этом населенном пункте. Адам Мережков, Хасмагомед Майсигов, Новости 24.